Повторное открытие мира. Мыс Горн – самое опасное место для мореплавателей. На южной оконечности американского материка гниют и ржавеют жертвы свирепого Горна. А самые невезучие мореплаватели, огибая мыс Горн, исчезли бесследно. В леденящем мире Крайнего Юга неистовые ураганы поглотили тысячи моряков. Там, где правят ветры и шквалы, живут лишь изгои природы, странные таинственные существа. Сейчас команда Кусто проникнет во владение, обычно скрытые от моряков, сражающихся с Горном, и увидит невероятную красоту, сказочную роскошь. Такого зрелища трудно ожидать, созерцая буйство стихии наверху. Вслед за поколениями погибших моряков исследователи узнают, что мифическая угроза вполне реальна. Коварные воды, сгубившие немало клиперов и парусников, теперь обрушились на турбопарусное судно Кусто Алкиона и едва не потопили его. Так начинается новое открытие мыса Горн. Вызов ветрам на поверхности, разгадка тайн жизни под водой в самом опасном месте планеты. Мыс Горн. Воды ветра. Продюсеры Жан-Мишель Кусто и Мосс Ричардс. Автор сценария Мосс Ричардс. Композитор и дирижер Джон Скотт. Фильм Жака Ива Кусто и Жана Мишеля Кусто. 15 декабря. Судно Алкиона стоит близ южного побережья Аргентины. Здесь под руководством Жана Мишеля Кусто проводятся испытания новых непромокаемых костюмов для холодной воды. Специальное оборудование защитит ныряльщиков от холода, ведь незащищенный человек при такой температуре воды и минуты не выдержит. Вот и первая возможность проверить, какие живые существа населяют ледяное море Дальнего Юга. На пути погружения команды появляется морской кочевник – медуза, трепетная, как сердце, плывущее по течению. На морском дне кишат галатеи, маленькие крабы, которых в других местах именуют плоскими лангустами. Завидев водолазов, крабы в страхе отступают. Кто-то принял морского гребешка за камень и вызвал настоящую бурю – паническое бегство морских гребешков. На дне подводные существа дерутся за место, словно сварливые соседи. Вот на аквалангистов надвигается зловещая тень. Не угорь, не змея, а самая примитивная морская рыба. Живая реликвия палеозойской эры по прозванию Миксина.
Она не имеет челюсти, ничего не видит и питается останками морских обитателей, которые находят на дне. Замаскированный под цвет дна морской ёрш смотрит на незнакомца, вторгшегося в его ледяное царство, но его беспокоит не столько сам чужак, сколько поднятые им пузырьки. Бегут дни. Команда внимательно считывает данные компьютера и других приборов Алкионы. Корабль должен пройти последние испытания всей турбопарусной системы, конструкции, механизмов, людей. Эта ночь особенная, и стол сегодня особенный. Канун Рождества за 15 тысяч километров от дома и за 320 километров от мыса Горн. Вечер проходит в теплом дружеском кругу. Звучат тосты за тех, кто далеко, и за грядущую удачу. Первую неделю января Алкиона уже бороздит холодные воды огненной земли. Начинается ледовая вахта. Судно приблизилось к царству колоссальных горных ледников, к так называемым фьордам Анд. Команда сознает, что красоты здесь равны опасностям. Волны, порожденные непредсказуемыми изменениями среди ледников, в прошлом нередко захлестывали суденышки естествоиспытателей. Глава экспедиции Доминик Сумиан и его спутник Анж Легаль отправляются в Зодиаке на разведку. Они наблюдают за схождением целой серии ледяных лавин. Внезапно ухо уловило новый звук. Прямо перед ними обрушивается громада льда размером с 10-этажный дом. Решив обойтись без лишней бравады, Легаль и Сумиан возвращаются на корабль. Алкиона уже близка к месту назначения. Как все путешественники до открытия Панамского канала, команда Кусто заплыла далеко на юг, чтобы обогнуть Южную Америку. Когда-то это был единственный путь, связывающий Атлантический и Тихий океаны. Навигационные карты показывают на архипелаг у самой южной точки. Последний в этой цепи — голый клочок земли, остров Горн. Мыс Горн уже близко, а тут из моря вырастает гигантский вал, и ожидание сменяется тревогой. Как будто из легенды появляется огромный буревестник, дурное предзнаменование для моряков всех времен. Прибор фиксирует скорость ветра — 50 узлов. Это почти ураган. Для Кусто и капитана корабля Бернара Деге этот шквал воистину испытание. Выдержит ли Алкиона чудовищные шторма Горна?
Алкиону изрядно потрепало, и все же она выстояла в штормовом море. Впереди возникает залитый солнцем сказочный мыс. На борт поступает сообщение с маленького сторожевого поста на острове Горн. Там несут вахту всего 2 офицера чилийского флота. Они обязаны регистрировать и сообщать правительству названия тех редких судов, которые в наши дни огибают мыс Горн. I suppose I arrive in 20 minutes approximately, and I stay in this area for 2-3 days. Okay. Thank you very much for information. Welcome in Cape Horn. Теперь Жан-Мишель переживает чувство, близкое к экстазу. Для людей, которые, как мы, влюблены в море, каменный лик Горна не столько гора, сколько указатель в могилу. Мы благоговейно проплываем мимо этого скалистого погоста. Даже в относительный штиль сила воды и ветра весьма ощутима. Что уж говорить о том, какие испытания выпадали за 4 столетия на долю мореплавателей. Никто не ведает, сколько народу полегло здесь. Многие были совсем юнцы, отчаянные смельчаки, бросившие вызов Горну и ставшие его жертвами. Но, к счастью, нас тут встречают не призраки, а морские львы. Пока Горн балует команду погодой, водолазы спешат совершить погружение, быть может, одну из первых в истории вылазок в эти воды. Перекрестные течения немилосердно треплют людей. Двое оседлали мощные скутеры, решив, что по этим непокорным морям лучше ездить, чем плавать. Таким образом, Франсуа Серрано и Клей Уилкокс первыми огибают мыс Горн на электрическом самокате. Пустынное холодное море вдруг превратилось в игровую площадку. Вокруг нас вертятся любопытные морские львы. Здесь, на стыке 2 великих океанов, на короткое время встречаются 2 совершенно разные особи и удивленно смотрят друг на друга. Я поднимаюсь, чтобы сориентироваться, и вижу вдали маяк мыса Горн. Вспоминаются слова Жюля Верна. Там мерцает единственный свет, возвещающий конец света. На восточном краю мыса Горн отряд во главе с Жаном Мишелем сходят с Алкионы на сушу. Они вновь открывают мир. Цель их не легенды о смерти, а малоизученная жизнь над водой и под водой. Пока Алкиона обследует линию берега, сухопутный отряд будет изучать остров. Первым делом надо подняться на сам Горн. Здесь команда находится ближе, чем где бы то ни было к Антарктике, на последнем гребне горной цепи Анд, который круто обрывается в море. Прежде моряки поднимались на этот склон не ради обследования, а ради спасения. Легендарный остров Горн оказывается поросшим кустарником торфяной холм, одно из самых пустынных мест в мире. Но едва мы достигли вершины, я замечаю на лицах моих спутников знакомые волнения.
Мы ликуем от того, что здесь мало кто бывал до нас. Но вот подходит наше маленькое судно с новостями, которые сразу омрачают нашу радость. На Алкиону поступила радиограмма о том, что час назад взорвался космический корабль «Челленджер». От этого известия сжимается сердце, а нам, смотрящим в лицо смерти, подобно множеству древних мореплавателей, оно кажется трагической иронией. Ведь современный исследовательский корабль «Челленджер» погиб при попытке проникнуть в чуждые враждебные пределы. Как моряки на маленьких каравеллах, его пилоты отправились туда, где побывали до них лишь немногие, чтобы увидеть редкостную красоту далеких, неведомых пространств. Путешественники, погибшие здесь, не могли сообщить о себе. С течением лет их близкие просто теряли надежду. Сегодня же, на другом краю света, мы всего лишь через час уже скорбим об утрате «Челленджера». Смотрители на острове Горн приглашают нас посетить заупокойную мессу по астронавтам. Она проходит в маленькой часовне. Наш друг, чилийский адмирал Чарльз Лемей, сопровождающий нас на Алкиону, молится и читает Библию. Потрясенные французы, американцы, чилийцы припоминают заученные с детства молитвы по усопшим. На 3 языках звучат здесь слова, что утешали наших далеких предков, иудеев, христиан. На несколько минут в этой маленькой часовне на краю света языковые и национальные барьеры перестают существовать. Все мы люди, простые смертные, и потому в сердце своем носим общие радости и печали. Hasta ahora había sido un éxito para los Estados Unidos. В тот же день мы ныряем с борта Алкионы, чтобы обследовать густые водоросли на морском дне. Но мысль о 7 погибших астронавтах не покидает нас. Мы ощущаем свою особую связь с испытателями, как и мы, сознававшими, что на пути в неведомое есть доля риска. Они смотрели в необозримое воздушное пространство. Мы скользим по безбрежному морю. В отличие от острова, что на поверхности, подводный мир мыса Горн полон жизни. Гроздями висят морские губки, джунгли водорослей. Течение приносит массу питательных компонентов для постоянных обитателей и пришельцев. Привлеченная этими вкусными течениями, стая галатурий превратила бурые водоросли в многоквартирные дома. Отряд блуждает по густому лесу, волнуемому легким бризом. Этот лес одновременно и питомник для холоднокровных, и охотничий заповедник.
Несколько часов спустя команда Алкионы обнаруживает у себя нежданного гостя. Бесстрашный морской лев то ли заинтересовался, то ли решил передохнуть. Так или иначе, он разгуливает по зодиаку с таким видом, будто хочет спросить, не нужен ли экспедиции опытный ныряльщик. Команда уже давно в море, вдали от цивилизации, поэтому новый посетитель для нее – желанное развлечение. Какое-то время морской красавец позирует перед камерами, однако его как будто не слишком вдохновляет присутствие публики и неуклюжее оборудование зодиака. Видно, все-таки мир людей ему не по нраву. И он возвращается в более привычную стихию. По морям, которые когда-то бороздили деревянные парусники, плывет алюминиевая Алкиона, продолжая открывать мыс Горн. В кают-компании капитан Кусто и Жан-Мишель намечают курс на северо-восток, к Фолклендским островам, где в старину чинили суда, поврежденные возле Горна. Они решили пристать к маленькому острову Бошен, самому отдаленному из Фолклендских островов. Там, говорят, рай не для моряков, а для птиц. Жан-Мишель и сухопутный отряд намерены разбить лагерь на Бошене. На этих известняковых карьерах люди бывают редко. Правительство Фолклендов объявило Бошен естественным заповедником и запрещает всем, кроме ученых, ну и, конечно, Алкионы, приставать к здешним берегам. Прибытие Алкиона совпадает с возвращением на сушу пингвинов-скалолазов. Они пробираются по острым скалам и спутанным водорослям. Жизнь у пингвина не сладкая. Для обладающих почти дельфинией грацией пингвинов каждый выход из моря – нелегкое испытание. Волны захлестывают их и неумолимо отбрасывают назад. Скалолазы оправдывают свое прозвище. Они самые ловкие из всего пингвиньего семейства, зато и самые низкорослые, не выше 70 сантиметров. Каждую весну они выплывают из моря размножаться, увеличивать и без того наиболее многочисленную в мире колонию. Но где они пропадают остальные полгода, никому не известно.
Место выглядит довольно уныло, но мы знаем, что воды Бошена полны креветок и других ракообразных, что, во-первых, обеспечивают непрерывное питание птиц и их потомства, а во-вторых, природная изоляция служит им защитой. При виде чужаков наблюдатели не заставляют себя ждать. Пингвины чересчур любопытны, оттого и оказываются порой слишком легкой мишенью. Сегодня, как и прежде, в этих северных водах их десятками тысяч забивают на мясо и пингвиний жир. Но они умиляют даже своих убийц. «Стоят, вытянувшись», — писал один моряк, — «словно дети в белых передничках». А вот полюбуйтесь. Каракара, легендарная хищница. Жан-Мишель хочет подойти к ней поближе и, помня о ее репутации, прячется в густой траве. Говорят, морякам, смытым за борт возле мыса Горн, каракары нередко выклевывали глаза. На острове эти соколиные братья гнездятся на высоких скалах, и если увидят внизу яйцо, камнем кидаются на него с кручи. Но сами они заботливые родители и оберегают потомство от незнакомцев. Если хочешь взглянуть на птенца каракары, не упускай из виду мать. Дав пришельцу хороший урок, родители могут быть спокойны за судьбу детеныша. В сопровождении новых друзей Жан-Мишель наблюдает феноменальную птичью ассамблею. Пингвины, альбатросы, кормораны. Все птичье население сбилось в кучу, захватившую остров почти целиком. Налетающие каждой весной морские птицы превращают голые скалы в крикливые гнездовья. Вот маленькие альбатросы сидят на краю гнезд, слепленных родителями из грязи. Скалолазы пользуются этими холмиками в качестве защиты от ветра. Самая крупная и важная из птиц Бошена, чернобровый альбатрос, держит остальные виды в подчинении. Чтобы парить на воздушных течениях, альбатрос выполняет довольно сложные маневры крыльями, размах которых достигает 2,5 метров. Другие птицы благоразумно держатся на расстоянии, освобождая трассу альбатросу. Взлет доставляет немало хлопот пилотам, но еще больше зрителям. На другом краю острова мы замечаем застывшую в ожидании каракару. Внизу в расщелину скалы угодил альбатрос и никак не может выбраться. Не будь нас, птица наверняка бы погибла. Si nous n'étions pas ici, l'oiseau serait condamné. Мы уважаем жестокий природный нейтралитет, но тут я не могу не вмешаться.
Каракара останется без добычи. Интересно, из каких краев залетело сюда это прекрасное создание? Быть может, из Северной Атлантики или Западной Африки? Альбатросы живут по 50 лет. Они вечные скитальцы. В год покрывают расстояние в 1000 миль. Но этот король облаков, как называл альбатроса поэт, едва не нашел свою гибель в каменной темнице. Из благодарности или просто из любопытства он принимает дружбу восхищенного незнакомца. Обозревая береговую линию Бошена, команда видит тоннель, ведущий к замкнутому бассейну с соленой водой. Исследователи делают вывод, что океанские течения и приливы выстроили этот каменный альков. Однако они совсем не готовы к волшебному спектаклю, вихрю стремительных эфирных созданий. Аквалангисты плывут, как во сне. Среди хрупкого планктона, моллюсков, медуз, которые находят пищу в благословенных океанических течениях. Некоторые существа похожи на корабли гуманоидов. Вот проплывает Тинофора. Ее радужная бахрома озаряет космическую ночь. Хотя они кажутся пришельцами из иных миров, но все они наши дальние родственники. Тела, составленные из молекул воды, когда-то под воздействием внешних факторов превратились в жесткий костяк млекопитающих. Пингвинам острова Бошен настало время отправляться на ежедневную рыбалку. Входить в море так же неудобно, как выходить из него. Тропинка ведет по скользким скалам, покрытым водорослями. Зато в воде их крылья превратятся в ласты, а ноги послужат рулем. Маленькие скалолазы показывают, какие они искусные пловцы. Рассекают воду с реактивной скоростью настоящих морских обитателей, будто летят по воде. Камера Кусто запечатлела важную поступь южноамериканского краба, обследующего дно близ мыса Горн. Аквалангисты заняты тем же самым, дотошным обследованием глубин и знакомством с морскими диковинами. Наверху команда наблюдает за рыбаками, вытаскивающими ценный улов. А еще собирают данные, опрашивают людей, пишут сценарий будущего фильма.
День прошел как обычно, но, следуя за маленьким крабом, капитан Деге обнаружил причины для беспокойства. Донный рельеф не отмечен ни на одной карте. Внезапно на сонаре появляется вспышка, потом экран гаснет, зато снизу раздается дикий скрежет. Корабль налетел на невидимую скалу. Все летит вверх тормашками. Сняв палубный настил по бимсу, главный механик Джо Гию видит, что судно быстро набирает воду. Алкион в опасности, и некого позвать на помощь. Ныряльщики мгновенно погружаются, чтобы обследовать повреждения, а команда на палубе ставит насосы и задраивает люки, перекрывая доступ воды. Сарано и Уилкокс осмотрели обнаруженную Сумианом пробоину в киле по правому борту, размером с водолазную маску. Во время столкновения пострадал также датчик эхолокатора. Ныряльщики пытаются временно заделать дыру в киле пластиковым цементом. По аварийной телефонной связи корабля передается чрезвычайное сообщение прямо в Париж капитану Кусто, которого дела вынудили на время покинуть экспедицию. «У нас серьезные проблемы», — говорит ему Жан-Мишель. «Жертв нет, но мы наскочили на риф». Пока благодаря насосам держимся на плаву, но нужна срочная подмога. Из Парижа Кусто связывается с аварийной командой, находящейся на другом конце света. Через несколько часов в результате переговоров между Парижем, Нью-Йорком и Чили вертолет чилийского ВМФ садится в миле от места происшествия. Он привозит специальный быстро сохнущий цемент, чтобы временно залатать пробоину и доставить Алкиону в сухой док, до которого день пути. Пока цемент не застыл, Уилкокс решает сплавать к скале, едва не сгубившей драгоценное судно, и находит в трещинах среди водорослей сувениры, куски краски, обломки покореженного алюминия. Легаль сообщает, что пробоина заделана. Насосы выкачивают оставшуюся на судне воду. Корабль теперь берет курс на север, в доки Пунта-Ареноса, для основательного ремонта. На борту разбитого клипера, превращенного в офицерский клуб, представители чилийского флота приветствуют команду Кусто. Всем не терпится услышать о вояже Алкионы. Теперь волнение позади. Команда успокоилась. Но поскольку исследователи всегда интересовали затонувшие корабли, они строят планы последнего погружения. Где-то в чащобах водорослей лежит клипер, который некогда с нетерпением ожидали на берегу. Потом перестали ждать, потом позабыли.
Его обнаружили совсем недавно. Величественный, словно древний собор, он до сих пор хранит свои тайны. Мы обследовали места множества кораблекрушений, но этот загадочный клипер, сокрытый в лесу водорослей близ мыса Горн, особенно взволновал нас. Ведь наша алюминиевая красавица тоже могла бы погрузиться в подводную могилу, обрасти водорослями, заселиться рыбами. Моряки былых времен не располагали нашей техникой и вступали в схватку с Горном один на один. На их судах не было ни радио, ни телефона, ни спутниковой связи с ближайшей спасательной станцией. Ставший в свое время триумфом инженерной мысли, изящный клипер не смог даже передать прощальные весточки далекому человечеству. Одиночество было уделом моряков, и они принимали его как часть избранной судьбы. Вот и команда этого клипера, что отправился в путешествие вокруг Горна, погибла, застигнутая яростью ветра и волн, и воссоединилась с близкой сердцу моряка морской стихией. Перед тем, как покинуть Южную Атлантику, Жан-Мишель замечает среди скал острова Бошен тревожный сигнал. Рыбацкие поплавки свидетельствуют о том, что здесь ловят не только птицы. Морские птицы перелетают сюда по южным широтам в поисках добычи, что взрастит их потомство. Они хорошо подготовлены к тому, чтобы выжить в суровых условиях. Им помогают вековые инстинкты и долгая эволюция. Каждый родитель – небольшая летучая фабрика, перерабатывающая морскую пищу и поставляющая ее в необходимых количествах голодным птенцам. Для большинства этих охотников богатое белками мясо кальмаров является благословенным даром морей южного полушария. Каждую ночь эти крохотные глубоководные существа выплывают кормиться на поверхность и сами становятся жизненно необходимым блюдом для других особей. Для морского льва, что посетил наш зодиак, для величавого альбатроса, для птенцов, жалобно раскрывающих клювики. На дне мы находим студенистые яйца кальмаров. Они отложены в преддверии будущего подводного процветания. Однако морскому изобилию угрожает опасность сверху. Этой ночью мы становимся свидетелями душераздирающей сцены. Благосостояние морских львов и морских птиц поставило под угрозу флотилии из 150 судов разных стран.
Одно такое судно может за минуту выловить тонну кальмаров. Возможно, природе нечем будет их заменить. Мы покидаем эти опасные воды, благословляя технику, что спасла нам жизнь. Но не можем не тревожиться, видя, как на горизонте сгущаются тучи и нависают над богатейшей фауной здешних мест. Операторы Луи Преслен и Джек Маккенни. Фильм озвучен студией «Инес» по заказу «Союз Видео».